Друзья, доброго времени суток. Передаю слово Анне. Анна, пожалуйста, какой коллектив вы сегодня представляете нам и чем он интересен? Мы сегодня втроем представляем наш коллектив, который называется «Горецвет». Вообще нас больше, нас 5. Мы поем старинные песни, это старинные русские песни или старинные духовные стихи. Это Лена, Аня, Лена. Вот. Называемся мы «Горецвет». «Горецвет» тоже название было выбрано не случайно, потому что горецвет – это травка Адонис весенний. Адонис весенний – это лекарство от сердца. Прямо удивительная трава, да, и мы считаем, что мы эту функцию стараемся, вернее, на себя тоже взять, чтобы немного излечить сердца. Нашему коллективу сколько лет? Мы все время путаемся в показаниях, потому Наверное. что не было такого момента, когда мы раз и создались. Мы притягивались постепенно. Сначала Лена с Аней вдвоем собрались, пели песни, потом присоединилась я, привела свою подругу, с которой мы прошли и авторскую песню, и музыкальную школу, и даже академическое пение. А сейчас мы развернулись к народной песне, и это очень такой неожиданный поворот, который придал дополнительную глубину всему тому, что было изучено раньше. Оно как-то все сложилось и заработало именно в нашем коллективе. А в прошлом году у нас еще появилась Настя, молодая девушка, она музыкальный терапевт. Летом мы поехали отдохнуть всем коллективом, с мужьями, с внуками. И вдруг Настя такая прекрасная выходит с гуслями наперевес. Через огороды. И прямо сразу сходу садится, подыгрывает и подпевает. Он просто как будто... мы не могли от такого сокровища отказаться. Она тоже отдыхала? Она тоже с семьей там на соседнем участке отдыхала. Сколько времени это вы уже вместе? Я думаю, не меньше 3 лет, может быть. 3-то точно. 3-то точно. Я уже 3 года, ведь это такой большой уже период жизни. И вы сразу пришли к исторической песне? Мы с нее начали. Да. У меня лично началось с того, что я прям мучилась, думаю, куда бы мне пойти петь. Петь я не училась, музыкальной школы у меня нет. Но у меня дома всегда пели. Пели «Славное море, священный Байкал», пели «По диким степям Забайкалья», эти все песни. Я думала, что это русские народные песни, по-честному. И прям хотела их, просто мне уже было далеко за 40, и я очень хотела, почему-то у меня это пришло, что мне надо их петь и все. Я написала в интернете, подскажите кто-нибудь, куда мне пойти, мне подсказали Папикут. Я туда пришла, а там совсем, знаете, и не священный Байкал, и вообще и не по диким степям, там совершенно другая музыка. И причем она, знаете, такая даже иногда монотонная какая-то, но я на первом же занятии, хотя мы там пели на один голос, меня это прям до слез вообще она поразила. То есть простейшие слова про веселечки, там, про какие-то цветочки и до слез. И я поняла, что я буду туда ходить. Я туда ходила, наверное, пару лет, даже, ходила. И Аня подошла, можно сказать, в начале, когда Бабикут только-только организовывался. Его организатор, это у нас, наверное, уже в Тюмени, все любители народной культуры, наверное, ее знают. Таня Долгушина, это уникальная женщина, она, кстати, уже теперь и на пенсии, которая вообще никогда не певший человек, но она передает именно любовь к народной культуре. А я, например, так же, как и Лена, с детства занималась музыкой, пела в хоре, тоже академическая больше. И я очень долго, наверное, лет 10 отнекивалась от народной культуры. Говорила, это не мое, и у меня и голос не такой. И когда какие-то односложные песни, мне казалось, ой, нет, это как-то скучно, мне неинтересно, типа там какая-нибудь там пчелочка золотая, ой, нет, это не мое. Но Таня, она сумела, я просто решила ее поддержать. И я так же, как Аня, в один прекрасный момент, у меня я уже это, наверное, повторяюсь, как вилка в розетку.
Да. Меня, тоже меня это так назвала, включила. А самое главное, ведь, наверное, это какие-то истории, да, в этих Да, песнях? Истории, ой, безусловно. каждая песня это такая глубина. Вот, кстати, это да, фишка да. нашего коллектива, то, Да. что я бы так сказала, что мы все песни, которые мы поем, мы их изучаем, то есть почему именно такие слова употреблялись, почему, в честь чего эта песня, откуда она взялась, как она появилась, что она символизирует. Вот, А мы да. немножечко даже свой жанр так между собой называем интеллектуальный фольклор. Но это, видимо, мы сами вот такие, да, натуры, что нам нужно, мы не можем просто петь. Познавательные Нам такие, нужно да, глубоко девушки, копнуть, да? понять, о чем это. Тем более у нас в коллективе 2 филолога, вот Елена, Да, еще и Ира, Ирина, которой да. здесь нет. Они-то вообще уж копнут да копнут. Вообще в народном пении очень важен круг. Там не просто так ведь вот эти все хороводы, да, круговые. Что самое лучшее в идеале вместе петь. Песня «Лиственный венок», деревня Воронопашня, Алексеевского района. Это такой весенний летний хоровод. Да. Ой, пойду младого темные лесы, пойду младого темные лесы, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ой, сорву младок кленов лист, сорву младок кленов лист, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ой, я старости да не хочу, а старости да не хочу, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ой, старость много где затопчу, старость много где затопчу, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ой, вы родимые тятенька, вы родимые тятенька, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ой, ты велишь виды погулять, ты велишь виды погулять, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ой, гуляй, гуляй, дитятка, гуляй, гуляй, милая, лиственные мой венок, лиственные дорогой. Ну, конечно, мы песню сокращаем. Вы начали петь, вот я вся в мурашках, слеза наворачивается, насколько это Это душевно. наше состояние было, когда мы начинали петь. Вот. Как вы это все переживаете? Я вообще не могу. Скажите, вот вы сейчас объявили, что эта песня из какой-то деревни. Да.
Вы собираете, по деревням ездите? В интернете Да. очень много, да, По источников. счастью, да, Да. очень много. Аутентичных записей даже было. Аутентичных, да, Ну, записей я- много. Мы учились на филфаке, и мы, конечно, ездили в фольклорные экспедиции, это было тогда еще. Мгм. Но уже в 90-х годах носителей вот такой народной песни уже Да. практически не оставалось. Да и хорошо, что остались архивы, остались записи. Про Сейчас это сами. фольклора больше в городе, чем в деревне, к сожалению. Там другие люди совсем, культурный класс совершенно сменился. Да, вот Ну, наши бабушки, сменилось. получается, пели еще эти Очень песни. большой источник это архивы Гнесинки, например. Очень много, ну, сидим, отслушиваем. Что из этого именно вот нам подходит? Вы своим пением, как вы говорите, тихим пением, вы просто всех Не громко. обволакиваете. Сравнение такое, как туман. Туман, когда он идет, да, Прекрасное Я- сравнение. он накрывает, да, вот все накрывает, окутывает вот в такой вот дымке, это что-то, вот такие вот у меня вот эмоции сейчас. Вы все пытаетесь мне сказать, кто есть кто по профессии. Анна, программист. А я филолог по образованию, работала в школе, в детском доме, работала в сфере молодежной политики, потом в типографиях. А сейчас я сотрудник сферы ЖКХ, я очень близка к народу. Да. Ну, я уже, наверное, постарше девочек, да, такой самый взрослый член коллектива, я уже на пенсии. Вот вообще по профессии, вот последнее, скажем, место, с которого я уходила, я работала в журнале, в деловом журнале. До этого и бухгалтером была, ну, за всю-то жизнь, и бухгалтером, и в НИИ работала конструктором, и кем еще даже не могу вспомнить, и помощником, помощником директора, и диктором. Ну, Вы не просто поете, вы лечите. Вы доктора, это благостно. Причем потому что вы лечите духовно. А Песнями. вот, кстати, про духовно. Русские мы песни, старинные, это причем действительно аутентичные песни, история которых мы о многих там рассказываем, песни, уходит вообще далеко, да, у нас самая какая, даже 16 века, по-моему, да. Мы еще поем древние русские духовные стихи. Это отдельный пласт вообще в народной культуре, вот в этой вот. А еще у нас сейчас в репертуаре появились тоже народные белорусские, украинские, вот как болгарские, они, да, даже грузинские. да. песни у То есть нас вот есть, мы да. копнули в ту сторону, там такая красота. Да. Самая древняя у нас как раз сербская, она с 8 века из Да. области Косово. И, в общем, да, и не только народные, но и духовные вот стихи вот и этих народов. И Сейчас рассказывайте, а мне представилась картина, что вы пишете картину. Вот вы эти алмазики собираете по крупицам, и вот вы в эту картину вставляете. Я представляю, какая огромная, во-первых, она будет, во-вторых, какая она просто красивейшая. Красиво, И да. вот вы прям на том языке поете? Да, Конечно. конечно. Ну, это родственные братские Конечно. языки Да, в да, основном. да. Особенно Понятно. грузинский. Да, ну Грузинский, грузинский нет, да. конечно. Он нам всем родной. Это так красиво. Да. Грузинские песни, это, конечно. Вы да, вы отдельный немножечко вид искусства. покажете. Дело в том, что у нас она разложена на 5 Да, на 5 голосов, голосов, и вот этой три. красоты. Я не знаю, Да. сможем Да. мы что-то мы Не, ну ничего. У нас в коллективе появились колесная лира, то есть Да, мы играем на инструменты. колесной Мы лире. сначала просто В гусле у нас даже 2 человека играют, сейчас даже уже 3 человека играют на гуслях, потом что у нас калюка есть, у нас есть балалайка, вот, и все это, в общем, барабан. Как-то это постепенно Да, пришло, что вот постепенно, нужно да, вот здесь флейточка. добавить красоты, Мгм. да, и постепенно у нас стали инструменты. Сначала мы очень робко, да, Мы на них как-то- учимся играть. Ну, Да. учимся, Вы- да. Я, например, не владею инструментами. Вот из всех. Но осваивает. Я да. чуть-чуть очень робко, но мне очень нравится, как девчонки развиваются в этом. Вот Ожидаем соло на варгане. у меня есть мечта, хотя бы что-то маленькое, но освоить. Ну, У нас уже накопилось огромное количество материала. Мы бы Песен хотели, да, это петь, и мы понимаем, что есть люди такие же, как мы, которые ждут, когда можно Да. будет уже петь с нами, предположим. И мы решили, что мы начнем Могу. просто петь. мы выступаем редко, и у нас сразу вот как-то мы так договорились, что мы себя нигде не рекламируем. Да. Мы любители, мы не предлагаем. Если Вселенная приглашает нас, мы соглашаемся, вот выступаем мы не часто, но очень интересная обычно вот после концертов обратная связь. К нам подходили люди и говорили:
мы тоже хотим вот так, ну, попеть, вот. И Да, вот возникла да. вот эта А мы как идея, проводники, да, мы можем что это- люди действительно дарить вот это, радоваться вместе, и что мы все-то песни не можем в одну программу Да. вместить, она будет просто И вот мы безразмерная. смотрим на эти стопки, и у Да. нас ощущение, что мы сидим на сундуке с богатством, Да. понимаете, Да. никому его не показывают Да, вообще. Вот Да, да. хотелось бы это исправить, конечно. Так, ну и все-таки как вам это видится тогда при вашей занятости? Вы знаете, мы мы уже- уже все решили. 2 марта у нас будет первое как бы Да, мы нашли занятие. Да, мы нашли помещение уже. помещение. Это мы вот хотели бы даже позвать, да, поговорить на эту тему, попеть, послушать. Может быть, духовную, раз мы про духовные Надо- стихи. Ну, духовные стихи, это вот многие путают, это именно песнопение, народные песнопения религиозного содержания. Но тексты их не канонические, это действительно придуманные народом. И во время службы в церквях такие стихи не исполнялись. Их, ну, в основном, я не знаю, во время поста такие стихи пели. Вообще, как бы у них нет особого времени исполнения, а просто вот когда есть на то душевная потребность, можно петь эти песни. Они как бы переводят порой вот такие, ну как сложные тексты церковные, да, передавая их простым, более понятным языком. То есть вот народ как это чувствовал, вот так он и пел. И вообще у духовных стихов, вот мы сейчас вот один покажем, у него есть множество жанров и сюжетов. То есть это житийные духовные стихи о жизнеописании, допустим, того или иного святого, или там Иисуса, Христа, Девы Марии, ну как это народ себе представлял. Причем очень интересно, в одном стихе могли собираться персонажи, которые вообще жили, ну скажем, В разные эпохи. совершенно в разные эпохи и в одном месте, в общем, там интересно. Какие-то истории выдуманные. Да. Сказочные, Да. дурашка. Да. Вот самые древние духовные стихи — это стихи о голубиной книге. И вот, пожалуй, одни из самых распространенных духовных стихов — это стихи о расставании души с телом. Да, вот это, наверное, Их все очень слышали, много. Да, и вот они в основном поются, вот сейчас уже и сохранились. Видимо, их именно и пели, вот когда не было церкви, к примеру, в деревне, да, в какой-то... А их и не было, потому что все же церкви тогда сносили, там сделали винзаводы, конюшни и так далее. Да. Вот, и народ остался без Покормление. да, без окормления. Да, Как раз да. сейчас будет у нас песня Да. о расставании души с телом. Кукушечку, да? Да, Мы духовный поем, стих да, духовный Пензенской стих области. Пензенской, да. Куда летишь, кукушечка? Куда летишь, кукушечка? Куда летишь, кукушечка? Лечу, лечу, я в тот отлет. Лечу, лечу, я в тот отлет. Лечу, лечу, я в тот отлет. Где бы найти душе покой? Где бы найти душе покой? Где бы найти душе покой? Найди, найди сама себе. Найди, найди сама себе. Найди, найди сама себе. Поди к стопам Спасителя. Поди к стопам Спасителя. Поди к стопам Спасителя. Раи пред ним источник слез. Раи пред ним источник слез. Раи пред ним источник
куда летишь, кукушечка? Да, ну нужно Красиво. заметить, что они вот, кстати, очень многие мажорные, в мажоре поются вот о расставании души с телом, а свадебные как раз всегда минорные, вот просто вот плач вообще. Есть такие свадебные, ну не все, конечно, есть Да. и светлые, но есть такие свадебные песни, которые они как бы оберегом служат. Там можно такие слова, что ужас, Да, как вообще что, можно да. замуж выходить И после этого. бита тебя там будет, Да, и бить, и все. Да. Вот, это как бы, и мы вот так это понимаем, что как чур тебя. Вроде как мы сейчас все самое плохое тут про моё Проговорим. расскажем, А есть чтобы еще этого точно не было. сиротские свадебные, когда невеста, вот она сирота, и вот она заклинает там мать подняться из могилы. Очень много Да, таких да, есть песен, тексты кстати, жалость. сохранилось. Жалость, Да, даже да, очень очень. тяжелые, да. Целые истории, и прям понимаешь, как людям тяжело Да, живут. это же деревня, это тяжелый труд. Вот у нас жнивные песни есть. Очень такие, знаете, ну, люди работали на износ. Рекрутские песни, людей забирали на 25 лет. То есть вот какую ни возьми часть нашей жизни, там всегда вот, очень тяжело. Да. Тяжело, груз и Да. грустно. И может быть это выпивали вот люди вот таким вот образом. Ну да, рассказывали о своей жизни. Не нарушаю ваши планы. Что еще вы хотели? Что Ну, мы не- хотели про любовь. Давайте про любовь. Вот я к этому и веду. Хочется чего-то какую? У светлого. нас Соловей Кукушку говорил, это вот как раз очень древняя песня. Юлечка, может, ты да. расскажешь о ней? В Вот, корне этой песни какие-то записи угадываются 16 даже век. Возможно, были и раньше какие-то варианты этой песни. Поется здесь о соловье и кукушке. Соловей уговаривают кукушку улететь с ней в дальние края. Любовная такая история, вы сейчас ее услышите. А в общем, Они история этой девушки, песни уходит ко времени взятия Иван Грозным Казани, даже вот туда. И девушка-то ему отвечает, что я не поеду с тобой, потому что я знаю, там не речка течет, она вся полна крови, а это не холмы, это значит там галушки лежат солдатские. Вот об этом. А потом, конечно, вот этот исторический контекст утерялся, и осталась такая любовная песня, ну, лирическая песня, которая, кстати, записывалась фольклористами даже здесь у нас в Да, Тюменской в области, Тюменской да. области, В Амутинском да. районе. Да. Часто вот так песни трансформируются, и до нас доходят отголоски, и стоит покопаться, и увидишь, что там было в глубине-то еще. соловей кукушку уговаривал, полетим, кукушка, в дальние края. Полетим, кукушка, в дальние края, там мы согнем, кукушка, два теплых гнезда, там совьем, кукушка, два теплых гнезда, выведем, кукушка, два малых птенца, выведем, кукушка, два малых птенца, тебе кукушонка, а мне салая. Твой же кукаренок будет куковать, а мой
такие вот есть в вашем репертуаре песни, под которые бы, может быть, плясать хотелось? Они с инструментами у нас. Да. Ну, У нас есть, у нас и да. шумелки, Главное, что и есть. гудёжки, и Да. балалайки, Да, да. вот вчера как тоже. раз мы репетировали, готовимся к выступлению. Такая у нас есть Шуточная. залихватская. Это 2 марта будет? Нет, у нас 17-го. 17 марта Мгм. выступление, мы в рок-клубе выступаем. Да. Нет, причем не первый раз. Ничего себе! Да, необычный опыт тоже. Ну, мы немножечко себя так подзадорим. Слушайте, ну там молодежь. Ну, Да. знаете, нашего возраста практически молодежь. Это как юбилейный вечер Да. коллектива будет, вот группы, рок-группы P5, да, ну если кто в теме. Ага. Да, и несколько коллективов пригласили, вот и нас в том числе, поздравить, ну так как мы дружим и знакомы. У вас еще из музыкального что-то вы хотите? Есть у нас Давайте. еще казачья Да? песня. Станица Наурская, очень старая запись, очень красиво поет, просто невероятно. Но мы поем по-своему, вот как Пожалуйста. мы видим. Куда летишь, да кукушечка, ку-ку, куда летишь, да ты серая, ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-кушечка. Лечу, лечу, да я в тот лесок, ку-ку. Лечу, лечу, да я в тот лесок, ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-кушечка. А в том лесе там 3 терема, ку-ку. А в том лесе там 3 терема, ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-кушечка. Но я хочу еще сказать в заключение. Да. Вот вы знаете, жизнь идет, вот мы живем теперь с этими песнями. И они нам помогают. Вот, например, у меня дочь замуж собралась, уехала жить с парнем. И у меня такой разрыв в душе произошел, потому что, ну, это же должно быть событие. Вот наше сознание, оно просит обозначить это Да. событие. А у нас есть песня такая. И я пережила этот момент с этой песней. В разряде веселых у нас была рекрутская песня, а сейчас мы ее поем и думаем Да. об этом. Она теперь звучит совершенно по-другому, эта песня. Прошлой осенью я решила в 50 лет выйти замуж. И девчонки Да. спели мне. Девичьи. Вот это событие. Это было так глубоко, это было просто Да. потрясающе. Мы Остальные мои специально подружки, подобрали, сестра, да. даже моя взрослая дочь пришла, и они все это услышали. Это так обогатило этот наш девичник. Это было потрясающе просто, да. Да, мы специально подобрали Да. песни вот именно вот к свадебные, величальные. Да. И сами, когда их учили, аж вот Да, мурашки, мурашки, да. Слушайте, насколько ваша жизнь красивая. Ведь вы, получается, и в пир, и в мир вы с песней. Конечно, Да. да. И друг друга поддерживаете. То есть какой же это коллектив шикарнейший. А ваши друзья, они с вами или остались за бортом, а вы теперь новой командой? Ну, например, у меня муж, вот он прям поддерживает всеми руками, ногами наш коллектив, практически участвует там, как чем может. И это очень здорово. Вот, потому что когда муж поддерживает жену, жена счастливый человек, потому что не надо той войны дома, да, ты опять куда-то там пошла, ты непонятно чем Лучше борщ занимаешься. варить, да. Да, да, и это очень ценно. Мужья же понимают наши, что женщины это существо такое племенное, нам надо сбиваться в стаи. Именно Или интересно. проживать это все Я вместе. и Да, да. родные очень положительно нашему увлечению. С нами даже ездят, да, на какие-то вот на конечно, да. фестивали. Да, да, да. Ну вот как Еще группа и поддержки. неизвестно, кто у кого
звуковое видео. Да. Поддержка. На это этом очень фестиваль вот здорово. прям, Да, прям с поехали. Да. Здорово. И это здорово. очень приятно, и мы даже наоборот их просим на какие-то концерты, да, вот, ну не всех, но вот, что мы вас будем видеть, Да. и нам легче Легче, будет да. летать, когда Группа выступаем. поддержки. Ну скажите, это, я так думаю, все равно не единственное увлечение вашей жизни на сегодня.